Когда-нибудь занимались шитьем? Мы на Юшуте 2 раза, блядь. Причем не просто вот так вот обшивку, короче, обдирали, а конкретно прям. Он у нас сразу. Мы такие. Впереди следующий кат такой. Вас, говорит, что-то подспустило. Я говорю, блядь, мы тонем. И все такие, нормально. Ну что прикол, если он тонет, то и барахло все тонет, да, если не Да, привязано? Все привязано, ничего не всплывет даже. Вот поэтому у меня это Герман. Че, Герман не тонет, что ли? Там все Ну зато все сухое. Кто-то найдет, все сухое твое. Кто-то нашел мой телефон новый, разряженный.